Скажи, как кузнец, что тебе больше понравилось в твоей царице. Честно признаться, как только вас увидел, взгляда не мог оторвать от ваших башмачков. И я подумал... Что подумал? Чтобы носить такие башмачки, ножки должны быть чисто сахарные. Ах, ну, удивил, кузнец. Проси, чем хочешь, пока я добрая. Проси, проси. Моя смелость просыта у вас, ваших башмачки чтобы каждый раз, дивлячись на них, згадувати ее высочайшую аудиенцию. Вот чудно. Не нравится его просто душа. Если где-то хочется иметь такие черевички, это сделать несложно. Не далее, чем вчера, не из глади доставили башмачки. Так они везде полы. Принести самые дорогие черевички золото. Примного благодарен, Ваше Величество. При много благодарен. Я б з вами ще побув, але мені очень пора. чесно, дуже. Ох, уж ці косаки. Голову скружат, а да, косильки отберут, як звали. взвали. Варлейс взял, что ты, видела? Вот, что ты вот видела, вот этим вот и видела. Вот этим вот Я дубе украл, языком ним я рыкункашу. Что меня с того моста прорубил и повесился, ой, что ли? Аж что я тебе говорю, что он, он с того дуба повесился, что за озеро? А что ты интересно делала на том дубе? сон. Чего не перед лизлом. Сначала наши на черте на там, Вот ему и саму царю из дубачи. Так цены сон был. Ну ладно, все, мне пора. Почекай, Я тут я что-то еще не видел. Оксана, попробуй мені тільки відмовити. Зараз і тут ощупотались. Ой, Ой. Ну що ти слухаєш Усі ці сітки, втопився, помісишся. Дітці таки запах на фото чисті вуха залянуть. І у цятки його не було куди ж тобі подібне. Та знайдесь у твіло спить, мабуть, у себе на печі. Та рана йому сказала при тірисні черевички. Я <laughs> не